Как выражают свой гнев разные знаки зодиака? Неважно, кто вы по знаку зодиака. Время от времени все мы злимся. А когда мы злимся, то забываем о терпении, смирении и здравом смысле. По крайней мере, временно. Возможно, стоит разобраться в том, как мы реагируем на неприятные раздражители, чтобы научиться держать себя в руках. Овен. Несомненно, один из самых вспыльчивых знаков. Неудивительно, ведь его стихия – огонь. Внутри каждого овна пылает пламя, и в гневе его языки вырываются наружу. Овен способен обидеться на вполне невинную фразу, если ему покажется, что она его как-то задевает. В таких ситуациях овны по-детски капризны. Они не обращают внимания на чувства окружающих и высказываются со всей прямотой. Такова темная сторона рожденных под этим знаком. Обычно овны не начинают ссоры первыми, но зато им не откажешь в умении их заканчивать. Иногда они бывают нетерпеливы и изменчивы, особенно когда на них давит, или когда им приходится делать что-то, к чему они не готовы. Но успокаиваются они столь же быстро, сколь приходят в ярость. И даже прощают тех, кто сам эту ярость вызвал. Самый лучший способ утихомирить разгневанного овна – сохранять спокойствие и не реагировать. Они из тех людей, кому всегда легко простить и забыть. Впрочем, это вовсе не означает, что в следующий раз они не поведут себя аналогичным образом. Телец. Тельцы, как правило, существа довольно благодушные. Вывести их из себя очень непросто. Но если вам это удалось, берегитесь. Сначала телец будет тонко намекать на то, что его не устраивает. А если вы проигнорируете его намеки, будете иметь дело с извержением вулкана, брызжущего во все стороны раскаленной яростью. По-настоящему злят тельцов такие вещи, как измена, неравенство и предательство. В остальных случаях тельцы предпочитают не тратить сил на ярость. Если уж тельцу случилось рассердиться, то это надолго. Дайте ему время прийти в себя. И до того не дергайте, иначе пожалеете. Однако если телец достаточно спокоен, чтобы обсуждать происшедшее, то лучше дать ему возможность выговориться. В противном случае он может рассердиться пуще прежнего, из-за вашего нежелания его выслушать. Когда инцидент исчерпан, тельцы, как правило, очень быстро прощают. Разве что вы совершили какой-то из ряда вон выходящий проступок, который они считают непростительным. В большинстве случаев они все равно сохранят любезный тон в общении с вами, но вам уже никогда не удастся восстановить те отношения, что были между вами до ссоры. Близнецы. В самом названии знака содержится указание на двойственную натуру близнецов. Поэтому предугадать, как они поведут себя в ярости, очень сложно. Примерно как выиграть в рулетку. Внешне они могут казаться совершенно спокойными и сосредоточенными, но при этом их едкие слова будут ранить вас до глубины души. Близнецы обожают разговаривать. Это у них лучше всего получается и никак не зависит от настроения. Разгневанные близнецы могут кричать, ругаться и сыпать ядовитыми насмешливыми оскорблениями, а могут наоборот сохранять хладнокровие и отпускать обидные и продуманные колкости. В любом случае, разозлив близнецов, будьте готовы к разносу. Сначала их гнев может проявляться в виде хамства или сарказма, но вскоре запросто перерастает в поток яростных обвинений, иногда сопровождаемый разбрасыванием вещей. К счастью, они не склонны долго оставаться сердитыми. До тех пор, пока вы не указываете близнецам, что им делать, или как себя вести, они всегда смогут вас простить. Рак. Очень ласковый, понимающий, верный и любящий знак. И все, что ему нужно от окружающих, это взаимность. Если он чувствует себя недолюбленным, недооцененным или обиженным, то первым делом начинает дуться. Если до вас не дошло, рак перейдет к пассивно-агрессивной тактике. Если вы это проигнорируете, он, скорее всего, закроется в своем панцире. Не стоит игнорировать его и дальше, это закончится плохо. Наоборот, продемонстрируйте ему свою любовь и заботу.
Рак в режиме отшельника может вести себя так, будто и впрямь не хочет с вами разговаривать. Но это чаще всего лишь уловка. Как правило, ему очень даже хочется помириться, но совсем не хочется делать первый шаг самому. Если вы проигнорируете рака или отмахнетесь от него, он воспримет это как очередное доказательство вашего равнодушия, что только усугубит разрыв между вами. Молчаливая угрюмость уступит место слезам. А если раку покажется, что никто не обращает внимания на его чувства, то дело может дойти и до истерики. Будучи по натуре любящими и преданными, раки ожидают от близких людей того же. Обычно они недолго носят в себе обиду. Разве что вы совершили какой-то очень серьезный проступок. Лев. В ссоре со львом выигрывает тот, кто рычит громче всех. Вывести его из себя может любая мелочь. И можете не сомневаться, он без промедления сообщит вам о своем недовольстве. Он будет рвать и метать, кричать и орать, яриться и швыряться предметами. Короче говоря, закатит сцену. Чем громче, чем яростней, чем скандальней, тем лучше. С его точки зрения, разумеется. Первая реакция льва в конфликтной ситуации – сыпать оскорблениями, не задумываясь о том, как это ранит других. Вполне вероятно, что лев наговорит вам кучу гадостей. Но это происходит у него совершенно бездумно и автоматически. Так что не принимайте близко к сердцу. Просто он выражает свою ярость, как умеет, изливая ее на всякого, кто подвернется под руку. Остыв, лев не будет держать обиду. Более того, вполне возможно, что вскоре он будет общаться с вами как ни в чем не бывало. Он быстро приходит в ярость, но столь же быстро сменяет гнев на милость. Если причиной ссоры стало какое-то ваше действие или высказывание, есть надежда, что лев простит вас. Но извиняться за свое поведение он не станет никогда. Дева. Один из самых терпеливых и любящих знаков. Девы способны невероятно долго терпеть злоупотребление своим терпением, прежде чем проявятся первые признаки досады и гнева. Многие девы так долго носят в себе затаенную обиду, что доводят себя до расстройства желудка и других проблем со здоровьем. Окружающие часто не понимают дев, что приводит к различным конфузам, когда те наконец не выдерживают и взрываются. Они стараются всеми силами избегать подобных ситуаций, поскольку чувствуют себя неловко, когда приходится открыто злиться. Но если уж они решили не скрывать своих чувств, то не станут сдерживаться. Ярость девы столь сильна, что ощущается даже в соседней комнате. При этом даже в ярости девы остаются пассивно-агрессивными. Обычно они любой ценой избегают конфликтов и ссор. Разозлившись, дева предпочтет уйти вместо того, чтобы остаться и дать волю чувствам. В целом девы не злопамятны. Для них не характерно вынашивать обиду. С другой стороны, забывать они тоже не склонны. Если кто-то не оправдал оказанного доверия, дева вряд ли сможет когда-нибудь снова доверять ему. Весы. Не случайно символизируют равновесие. Это знак-миротворец. Рожденные под этим знаком всегда стараются сохранять баланс и равенство в отношениях с окружающими, любой ценой избегая ссор и размолвок. Поэтому они склонны молчать, скрывая свои чувства, пока не утратят самообладание. Весам очень важна их обаятельность и привлекательность. А гнев, по их мнению, верный способ испортить впечатление о себе. Однако, поскольку весы являются одним из наиболее чувствительных знаков, вывести их из себя при определенных обстоятельствах может что угодно. Как только разгорается ссора, весы предпочитают делать ноги. Иногда они могут бросить на прощанье пару ласковых, да и то, как правило, через плечо. Даже на волоске от взрыва они постараются сдержаться. Хорошенько подумать и скрыть свои истинные чувства под маской безупречной любезности. Если вы будете раз за разом обижать весов, в итоге они затаят на вас злобу. Еще им свойственно подмечать малейшие раздражающие их нюансы и отправлять их на хранение в мысленную картотеку, чтобы при случае достать и использовать против вас. Скорпион. Как узнать, что Скорпион злится? Посмотрите ему в глаза. Как правило, у Скорпионов глаза выдают гнев гораздо раньше, чем слова или жесты.
Как и некоторые другие уже описанные здесь знаки, Скорпион – из тех, кто склонен держать свой гнев в узде. По крайней мере какое-то время. Обычно он сначала мысленно злится, а потом планирует свои действия, исходя из своего умонастроения. Иногда Скорпион ограничивается тем, что устраивает вам мысленную выволочку. А иногда молчит, потому что заранее готовит следующий конфликт. Обычно это происходит задолго до того, как он достигнет точки кипения и взорвется. Так что если за сердитым взглядом следует неожиданное молчание, лучше отойдите на безопасное расстояние, пока он не решил с вами поговорить. Не пытайтесь принудить Скорпиона к разговору, если он еще не готов. Иначе пожалеете. Взорвавшись, Скорпион будет сеять эмоциональную разруху и хаос без оглядки, а также сыпать жестокими издевательскими комментариями. Скорпион из тех знаков, кто склонен к злопамятству. Простить-то он, может, и простит. Но забыть – никогда. Стрелец. Нечестность, измена, жестокость и ксенофобские высказывания – все это способно вмиг разозлить Стрельца. А в гневе он страшен. Если вы его заденете, то узнаете об этом сразу же. И поспешите убраться подальше. Причем бегом. Стрельцами руководит огонь. Поэтому неудивительно, что они быстро вспыхивают. В запале они могут тут же удалить обидчика из друзей. Как онлайн, так и в реальной жизни. Впрочем, в общении с большинством людей стрельцы довольно-таки терпеливы. Так что вряд ли вам часто доведется с таким сталкиваться. Первый признак раздражения, предвещающего гнев, испепеляющий сарказм. Когда стрельца что-то бесит, его слова начинают буквально сочиться сарказмом. Большинство стрельцов стараются обуздать свою ярость, зная, что когда они успокоятся, им будет стыдно за потерю самообладания. Главное следить, чтобы стрелец не закатил драму просто со скуки. Стрельцам нравится решать задачи и преодолевать трудности. Так что иногда они могут, сами того не сознавая, создавать проблемы близким и коллегам. Козерог. Стихия Козерога – Земля. Поэтому большую часть времени он довольно покладист. При этом, однако, он может предъявлять строгие требования, необходимые для поддержания мира в доме. Козероги ценят дисциплину и ответственность, как в себе, так и в других. Скорее всего, им просто хочется, чтобы их личное пространство было таким, как им нравится. Никогда не знаешь, из-за чего Козерог вдруг разозлится. Более того, поначалу можно даже не заметить, что он злится. Дело в том, что Козероги стараются не давать волю эмоциям, особенно отрицательным. Им не свойственно повышать голос. Они предпочитают дуться и демонстративно игнорировать вас. В конце концов, они могут на мгновение выйти из себя и поднять шум, но быстро утихомириваются. Если совсем довести его, Козерог может начать швыряться посудой и материться. Это случается столь редко, что обычно шокирует всех присутствующих. Как правило, Козерог простит вас, но сначала непременно даст понять, что был о вас лучшего мнения, и вы его разочаровали. Водолей. Обычно водолеи очень расслаблены, и надо постараться, чтобы довести их до белого коленя. При этом они терпеть не могут споров, в особенности бессмысленных споров, с упрямцами. Рассердившись на вас, они скорее будут делать вид, что вас нет. Водолей, как правило, предпочтет прогулку пешком, или за рулем отстаиванию своей позиции в ожесточенной борьбе. Игнорировать обидчика, погрузившись в собственные мысли – идеальный способ разрешения конфликтов, с точки зрения Водолея. И если у него нет возможности избежать раздражителя, Водолей почувствует себя загнанным в угол и может взорваться просто от досады. После этого он резко прервет всякое общение с вами и будет любой ценой избегать вас, пока не успокоится. Возможно, этого взрыва эмоций ему будет достаточно, чтобы снова прийти в себя. А может быть, впредь он будет избегать вас перманентно. Все зависит от того, кем вы ему приходитесь. Если вы недавно знакомы, Водолей вряд ли станет тратить силы на восстановление ваших отношений. Рыбы. С рыбами все зависит от того, в какой день вы им попадетесь.
Если у них день не задался, они могут выместить на вас накопленную злость, стоит вам ненароком задеть их. В обычный же день большинство рыб будут стремиться любой ценой избегать конфликтов. Рыбам свойственна меланхолия, что хорошо, поскольку большую часть времени им не до гнева. Но если уж они разгневаются, то последствия будут страшными, причем в первую очередь для них самих. Рыбы принадлежат к породе людей, предпочитающих обрушивать всю свою ярость на самих себя. Чтобы успокоиться и прийти в себя, рыбы предпочтут выпить или покурить, а не выяснять отношения. Если это не поможет, скорее всего, им нужно хорошенько выплакаться. Пожалуй, представители этого знака от досады и злости скорее расплачутся, чем будут яриться и крушить все вокруг. Потом им всегда нужно какое-то время, чтобы отойти и вернуться в себя. Что касается злопамятства, то рыбы способны на него в крайних случаях. Но то, как долго они будут носить в себе обиду, зависит от обстоятельств. Если вам понравилось видео, ставьте лайк. Будет очень приятно. Удачи вам и вашим близким, сегодня и всегда.